Стихотворение называется «Любви остывшие следы». Стоял сентябрьский теплый день, и, впав в осенний транс прелюдий, в залив ушли неспешно люди, забыв про город серых стен. Устав от праздной суеты, все устремились в одночасье заполнить жизнь недолгим счастьем последней яркой красоты. Знакомый шепот чьих-то слов стихами лег на лист помятый, и рисовали волны пятна на спинах теплых волнов. И крики чаек у воды звучали, как призыв надежды. Остались на песке прибрежной любви остывшей.